Всем привет! Этот ролик мы начнем по-новому. Все-таки я придумал рубрику типа мини-сериала. Давайте начнем готовить локацию. Для начала нам нужен огонь. Вот так вот. Поудобнее сесть. Приглушить надо свет. Вообще замечательно. Еще не хватает маленькой детальки. Наверное, стакан ароматного чая. А вот и он. Ваше здоровье. Ну вот, все и готово. Можно начинать. Поехали! Вот мы создали атмосферу для душевной беседы у камина. И еще маленький штришок. Как все известные блогеры, в каждом из своих роликов просят подписаться на канал и поставить лайк. Давайте начнем. К этому ролику я готовился долго. Долго не решался, как это сделать. Были проблемы со сценарием. Все-таки тема довольно-таки серьезная, а это плагиат. А сподвигло к началу подготовки этого ролика меня видео с канала Гео об этой же самой теме. Ссылка на полное видео будет в описании. Ему огромный респект. Конечно, он подошел к этому более глобально, более серьезно. Я же, как молодой и начинающий, все-таки еще начинающий блогер, решил поговорить на эту тему с точки зрения простого зрителя, такой как ты. Все-таки плагиат довольно-таки серьезное слово. За последние года это прям повод для скандалов. Украли песни, украли фильмы. Все-таки плагиат это заимствование чужого материала или чужой идеи. Так говорит Википедия. Но все же, мне понравилось такое определение, которое недавно сказал Ваня Усович у Юрия Дудя. А ты пиздил шутку когда-нибудь? Надеюсь, что нет. Просто есть еще такая тема, как... Не намеренно? Да, когда у тебя, как в фильме «Начало», внедряется в голову какая-то мысль, которую ты мог в разговоре с кем-то услышать, либо увидеть там в каком-то концерте американском. Ну, всякое может быть. Какую-то картинку прочитал в Инстаграме, шутку. И через 3 года она у тебя выдастся вообще за свою. Я полностью согласен с утверждением Вани. Все-таки неосознанный плагиат – это не обвинение. Не может быть поводом для обвинения. Я создал свой канал как творческую мастерскую. Хочу с вами делиться идеями DIY. Какого-то декоративно-прикладного искусства, какого-то изобразительного искусства, каких-то полезных самоделок, каких-то серьезных самоделок, каких-то химических экспериментов. Но если судить прямо с точки зрения определения плагиата, то каждый мой ролик плагиат. Потому что я не родился с талантом рисовать. Меня научили в художественной школе, дальше колледж, институт и т.д. и т.п. Даже сидеть у камина – это тоже плагиат. Правильно? Под определение плагиата можно привести все, что угодно. Взял холст, нарисовал черный квадрат, скопировал идею Малевича, сел на стул перед камином, слезал у Михалкова. Ну, он, правда, сидит за красивым дубовым столом, в красивой библиотеке и болтает о вечном.
Даже проще скажу, всегда можно до чего-то докопаться. А я вот хочу просто поболтать, просто порассуждать на эту тему. Даже вот еще приведу несколько примеров. Сейчас самой популярной в социальной сети TikTok тоже некоторые пытаются выехать на плагиате. Они делают ролики, сравнивая выступления других артистов. Вот пару примеров. Есть ли смысл затягивать этот ролик? Мне кажется, нет. Слово «плагиат» каждый из вас может забить в Википедию и прочитать, что это серьезное сравнение, которое длится всю человеческую историю. Но все-таки мне лично больше нравится определение «неосознанный плагиат», «неумышленный». Потому что нельзя придумать сейчас на нашей большой площадке YouTube, да, снова колесо. Этой площадке уже, дай бог, почти 15 лет. Придумано было множество в разных категориях. В техобзорах, в обзорах, киноразборах, беседах, интервью и т.д. и т.п. и тому подобное. Даже в моем классе творческих мастерских, творческих людей, DIY-ов, самодельщиков, да, все придумано давно. Турками, евреями, хохлами, белорусами, русскими. Ну, придумано все. Каждый сделал, как он может. Мне очень нравится, как проверяет некоторые самоделки доктор Дью. Но я пока не готов так сильно и нецензурно выражаться на канале. Может быть, когда-нибудь, когда мы вырастем, познакомимся с Матвеевым, но не факт. Давайте для пилотной серии мы закончим, посмотрим, как она вам зайдет, почитаем ваши комментарии, учтем свои ошибки, попытаемся их исправить. Все-таки на моем канале я один. Мне никто не помогает. Поставил камеру, сел перед ней, зажег камин и пытаюсь с вами поговорить. А потом буду долго-долго сидеть и монтировать, чтобы сделать красиво и порадовать вас еще больше, мои дорогие. Подпишитесь на канал, поставьте лайк. Мне очень нужна ваша поддержка. До новых встреч. Пока-пока.